Всем доброе утро, друзья и подписчики моего канала, с вами снова Михаил. Сегодня у нас на обзоре будет вот такая вот горелочка от фирмы Следопыт. Называется она маленький костерок. Название артикула PF-GSP S03. Кстати, вот это идет как не горелка, а уже плитка. Плитка, вот видите, написано плита газовая, портативная. Тип топлива пропан-бутан-газ. Такой же баллончик газовый у нас продается от фирмы Следопыт. Данный баллон стоит 400 рублей, здесь 450 грамма сжиженного пропана. Очень хороший, удобный баллон, с собой куда-нибудь носить. Ну, давайте пройдемся по горелочке, посмотрим, что она из себя представляет. Так, тип этой характеристики плитка. Мощность горелки здесь 3 киловатта. Диаметр горелки плиты 65 миллиметров. Расход топлива 140. Вес плиты 185 грамм. Вес плиты с кейсом 240 грамм. Размеры в походном положении 85 на 85. Максимальный диаметр используемой посуды до 20 сантиметров. Максимальная вертикальная нагрузка это 5 килограмм. То есть можно поставить 5 килограмм, либо 5 литров воды. Давайте мы ее откроем, посмотрим, что она из себя представляет. Данная горелочка поставляется вот в таком вот кейсе пластиковом. Цена данной горелки составляет 1700 рублей. Такой вот пластиковый кейс. Сейчас откроем, посмотрим. Вот так выглядит данная плитка. У нее по бокам такие ножки раскладываются. Вот. Имеется пьезоподжиг. Сейчас я обзорчик сделаю и заявки будут. Так. Тут же используется вот такой вот клапан. Сейчас я сразу тогда одену на баллон и покажу вам, как это все выглядит. Ну, собственно, вот так вот это выглядит. Пьезоподжиг у нас тут имеется снизу. Можно даже ее включить. Сейчас откроем газ, включим, посмотрим. Вот она, данная горелочка горит. Жар отличный, все работает, друзья. На мой взгляд, интересная горелка. Можно использовать вот так вот, собственно, да, с закрытыми ножками. Что-нибудь вскипятить. Можно открыть, если, допустим, кастрюлю какую-то. Хотите вскипятить воду, открывайте вот эти ножки. Очень удобно. Хорошая вещь. Очень удобно в походе. У меня уже есть, в принципе, обзоры некоторых горелочек. Это просто новая пришла. Что мне нравится, здесь она довольно-таки большая. То есть уже рассчитана на 3 человека примерно. Можно вскипятить воду, разогреть еду. Классная штука. Кому понравилось, ребят, приходите в магазин Спортмастер и приобретайте. Следопыт маленький костерок. Артикул еще раз PF-GSP S03. Плита газовая портативная. Если будут какие-то вопросы, ребят, по данной плитке, пишите в комментариях, с удовольствием вам отвечу. На этом буду заканчивать видео. Желаю вам счастья, добра и хорошего настроения. Увидимся в следующих обзорах, друзья. Всем пока.